Всем привет! Я сегодня забираю большой заказ. Сейчас покажу, что здесь. Два набора энергии и бодрость со скидкой. В этом наборе витамин С с рутином и витамин D. Новамин — легендарный комплекс антиоксидантов с витаминами А, С, Е. Медовая паста 300 рублей, вкусная для иммунитета. Железо органическое, полностью усваивается организмом, очень эффективное. Кальций тоже органический, с витаминами, для того, чтобы лучше усваивался организмом. ЭПАМ 11 — это желудочный, он идеально помогает, отлично помогает при любых проблемах с желудком. И чаи по 250, на какие они результаты эффективные, помогает снимать кашель, простуду, как жиропонижение.